Мы начинаем. Мы начинаем, и я расскажу вам о глазах, о зрении. Сейчас у людей много работы за компьютером, где надо внимательно все смотреть. Или приходится много писать. Сначала писали на нормальном расстоянии, потом ближе и ближе. Это все мешает хорошему зрению. Почему это мешает? Люди не следят за своими глазами, не ухаживают за ними. Люди только обращают внимание, как краситься. Красить губы, подводить глаза. Не обращают внимания на зрение. Вы можете 1 неделю не мыть лицо. Ничего с вами не случится. Но если вы не помоете глаза 1 день, на 2-й день будете смотреть уже так, как в тумане. Другие люди, если плохо видят, трут свои глаза и тем самым делают еще хуже. Понятно? Глаза нельзя тереть. Нельзя тереть. Если плохо слышите и трете ухо внутри, тоже еще хуже. Если не чувствуете запахи, трете внутри носа, еще хуже будет. Это нельзя делать. Нельзя трогать. Но что надо делать? Утром сначала включите теплую воду. Помойте в ней руки, потрите их. Но в проточной воде тоже плохо. Вода убегает, расходуется много. Просто наберите воду и погрейте в ней руки. Потом положите в воду полотенце. Выжмите его и теплым сразу приложите к глазам. Потом сразу на лицо, на глаза. Не надо на все лицо, только на глаза. В это время смотрите внутрь себя. Назад, не надо прямо. Смотрите, я сейчас смотрю не прямо, а мысленно назад. Я смотрю назад. Не глаза смотрят назад. Сегодня дома обязательно попробуйте. Не надо мыть лицо. Если помоете лицо вместе с глазами, результата не будет. Только попробуйте приложить полотенце к глазам. Когда начнет остывать, не открывая глаз, снова нагрейте полотенце в теплой воде и снова приложите. Потом открываем. Ваши глаза по-новому увидят все вокруг. Увидят новые краски, 100%. Я могу не мыть лицо, но глаза мыть обязательно. Глазам только так можно помогать. Например, если ваш нос нехорошо дышит, наберите воды в ладони. Дышите, но нельзя, чтобы вода попала в легкие. Только немного впускайте воду в нос. Потом будет сразу ощущение легкости. Затем потяните щеки, как на видео. Не надо тереть в носу, только тут тянуть, под глазами. Тяните сейчас так и дышите. Нос становится свободным. Почему так? Потому что здесь есть много точек. И эти точки отвечают за свободное дыхание. У меня есть опыт. Один из моих учеников спросил меня: он сказал, что в носу уже много гноя. Врач сказал, что надо будет хирургическое вмешательство, а я очень этого не хочу. Я сказал, что могу помочь ему. Я воздействовал на точки. На эти точки около носа, на точки на руке, делал массаж и на лбу.
Я недолго делал. Он, когда приходил на занятия, я нажимал на точки. Если он не приходил, я не делал. Прошло не так много времени, и я спросил, как у него дела. Он сказал, что ходил к врачу, но уже гноя не было. За это отвечают точки в этом месте. Там хрящ. Здесь хрящ. Внутри него нет кровеносных сосудов. С помощью воздействия тепла можно помогать. И с помощью воды. Но глаза надо прикладывать к ним тепло. Теперь смотрите, в этих местах на подушечках пальцев, как глаза. В этом месте как глаза. Это место очень похоже на глаза. Смотрите, тут тоже как будто бы глаза. Тут надо делать массаж. Надо вот так делать. Если есть камень, не камень, а дерево. В Крыму есть такое дерево, можжевельник. Тереть шар из можжевельника. Очень полезно. Тереть вот так, между ладонями. Это для глаз. Еще смотрите, у кого есть карандаш. Кто добрый, и у него есть ручка. Смотрите, это место на мизинце. Видели? Вот эта область на пальце. Надо делать массаж вот так. Или колоть, например, зубочисткой. Это помогает для зрения. У меня тоже есть опыт и результат. Один из директоров, хозяина моего зала, я гарантирую, эта точка очень хорошо помогает при плохом зрении. Еще здесь есть область на большом пальце. Я буду рассказывать дальше. Мы поехали вместе с хозяином моего зала на охоту. Охотились на оленя и кабана. Но я не хочу стрелять. Я смотрю на кабана, он бедный, мне его жалко. Не хочу стрелять. Я ждал в лесу. Потом увидел, что люди помогают одному молодому директору. Я подумал, что кабан укусил его. Потом смотрю, он держится за глаз. Я спросил его, что случилось. Он сказал, что он только внимательно смотрел на кабана, бегал за ним. Потом одна ветка попала ему прямо в глаз. Он сразу закрыл глаз и больше не мог открыть его. Была сильная боль. Я спросил, может ли он открыть, чтобы я посмотрел. Он сказал нет. Только немного света и сразу сильная боль. Наконец мне удалось немного посмотреть. Крови не было, только слезы. Глаз был на своем месте, не проткнулся вообще. Я сказал, хорошо, я помогу. Я взял зубочистку и начал колоть его 1 или 2 минуты. 1-2 минуты. Он одной рукой держал глаз, потом меняли руку. Но точно надо, если правый глаз, то правая рука. Но я делал на обоих руках, чтобы дать больше энергии. Потом я говорю, убирай руку и открывай глаз.
Он не мог. Я говорю, медленно открывай. Он медленно открыл. Раньше не мог, он закрывал свет. Сейчас уже получилось. Потом я еще нажимал на точки. Я говорю, пробуй открыть глаз. Хочешь открыть — сможешь. Не хочешь — не сможешь. Медленно он открыл. Глаз был красный. Я говорю, спасибо Богу, эта ветка не была длинной. На второй день он уже сам мог смотреть нормально, только глаз был красный. Эта точка очень хорошо помогает при вопросах с глазами. У кого с глазами проблема, или травма, или насекомое попало и дало сильное раздражение, или камень ударил, нажимайте эту точку. На большом пальце легкие. Если задержать дыхание, смотреть становится труднее. Надо, чтобы легкие были спокойными. Тогда и глаза будут лучше. Так лечат в Китае, а не так. Если болят глаза или плохое зрение, надо обязательно лечить именно глаза. Глаза — это что? Печень. Печень — это что? Дерево. В глазу уже воспаление, огонь. Огонь откуда? Из дерева. Если огонь и железо вместе, огонь меньше. Надо делать по теории 5 элементов УСИН. Надо помогать, чтобы легкие были спокойными, расслабленными. Тогда и глаза будут лучше. Еще. Если провести линию через середину зрачка. Заметили? На брови можно сразу найти точку. Первая точка. Потом внизу еще одна точка. Можно сказать, что с верхней части головы и вниз этот путь. Все точки на нем могут лечить глаза. Но чем ближе к глазу точка, тем эффект сильнее. Дальше от глаз точки тоже помогает. Сзади глаза точка тоже лечит. Еще больше лечит. Теория такая. Впереди сильное место, сзади слабое место. Но через точку сзади глаза я лечу то, что прямо. То есть сам глаз. Если у меня слева проблема, я ее начинаю решать справа. Смотрите, наши упражнения, которыми мы занимаемся на семинарах, направо, потом налево. Мы всегда чередуем направо-налево, потом ровно. Иногда левая сторона лучше, иногда правая. Всегда есть баланс. В Китае есть такой цигун. Я сейчас смотрю внутрь. Взгляд идет мысленно по маршруту на пуп. Потом немного вперед, потом назад, как дышит жаба. Не фактически дышит жаба, а только такое чувство. Область внутри живота уже как одно целое. Потом сильно замедляем дихание. Только ждем, как внутри живота оно само начинает пульсировать. Продолжаем удерживать эту пульсацию в центре живота. В это время начинает идти волна. Если проблема впереди, решаем ее с другой стороны. Глаза прямо, но помогаем им сзади. Если проблемы с глазами, в этом месте ближе к уху есть одна хорошая точка, которая называется Ифэн. И – это доктор, лечить. Фэн – ветер. Эта точка помогает также и при инсультах. Если глаза, рядом есть еще точка, называется И-мин. И – лечить. Мин – это ясные глаза, хорошее зрение. Смотрите, как интересно. Точка здесь. Бог дал нам много интересного. Здесь одна кость. Сухожилие крепится на эту кость.
Слева и справа от кости. Налево ветер, направо глаза. Глаза — это печень. Дерево. Дерево — это ветер. Везде, где есть ветер, там дерево сильное. Если дерево в доме, оно очень большое, но оно все равно слабое, не сильное. Оно не очень глубоко укоренилось. Где сильный ветер, там и сильные корни у дерева. Интересно. Эти точки рядом. Слева и справа. Точка для глаз здесь. Ее надо тереть, нажимать. Это называется два дурака рядом. Один дурак не понимает, что я говорю. Наша Кэрин приехала из Австрии. Я дурак, буду говорить, но она ничего не понимает. Володя потом поможет ей объяснять, поможет делать массаж. Помогайте ей, Володя. У нее иногда болит голова. Надо тут делать массаж, скажите ей. Это для глаз хорошо. 3 эти точки надо нажимать. Если проблемы с глазами, голова болит значительно чаще. Глаза — это окно. Глаза помогают, чтобы много плохого уходило наружу. В Китае есть комплекс упражнений Бадуанзин, 8 кусков шелка. Нет, не Бадуанзин, а Лю-Зы-Чи. 6 звуков для лечения. Один звук связан с глазами. Глаза открываются. Это хорошо для печени. Иногда так, открыть глаза и смотреть. Смотреть надо далеко. Не надо близко в себя смотреть. Смотреть далеко. Если кто утром, когда солнце еще не встало, откроет глаза и будет делать взглядом такие качели, волна. Кровь тоже следует за этой волной. Эта энергия, как плывет медуза, очень похожа на наши упражнения. Глазами очень легко делать такие упражнения. Это тоже помогает зрению. У меня есть одна ушу тетя. Она начала заниматься нашими упражнениями. Она студентка. Одевала очки. Она попросила моего дедушку, ее учителя. Говорит, у меня плохое зрение. Можете ли помогать? Он говорит, конечно, можно. Если вы хотите, то можно. Если нет, то нельзя. Если хотите, то точно делайте, что я скажу. Утром, когда солнце еще не встало, смотрите очень далеко. Но нельзя прекращать смотреть. Нельзя останавливать упражнение. Результат будет меньше. Полчаса. Кто может смотреть полчаса, это очень хорошо. Я не могу смотреть полчаса, но минут 10 могу. Когда у меня есть время, я начинаю смотреть. Любой человек может. Потом, когда закончите смотреть, сразу массируйте эти точки. Можно ногтем массировать. Можно эти точки массировать. Не надо тянуть глаза, только нажимать точки. Потом в середине бровей. Надо искать шар или ямку. Это называется рыба.
Очень похоже на рыбу. Это рыбья спина. Это ее хвост, ее голова. Эти точки очень болят. Можете попробовать. Болит. Эти точки помогают при плохом зрении. Смотрите, надо нажимать вот так. Я не сильно нажимаю. Ямка. Потом хвост. Потом нажимаем там, где рыбий хвост. Помогать. Я забыл, кажется, Винница, одна студентка, очень красивая девушка, сказала, что у нее плохое зрение. Я сказал ей, как делать массаж. Потом через время она сказала, что ей помогло. Делайте этот массаж самостоятельно. Ясно?